Здравствуйте, дорогие друзья! Центральная городская библиотека имени Ломоносова предлагает познакомиться с поэтическим творчеством Людмилы Веселковой. Людмила Павловна Веселкова – участница литературного объединения творчества имени Николая Михайловича Рубцова, которое действует при библиотеке. Ее стихи и песни представлены на диске литературного объединения «Стихи растут, как звезды и как розы», которые есть во всех муниципальных библиотеках города на Двине. Людмила Павловна расскажет о себе и прочитает свои стихи. Здравствуйте, уважаемые настоящие и будущие мои читатели. Меня зовут Людмила Веселкова. Я родилась и живу в городе Архангельске. Пишу стихи, пишу по вдохновению. На сайте стихи.ру опубликованы мои стихотворения. Приглашаю всех ознакомиться с моими стихотворениями, желающих. А сейчас я прочитаю вам несколько своих стихотворений. Стихотворение называется «Спасибо, юность». Опять пришла сегодня в снах, и гладишь нежной рукою, но счастьем в розовых тонах умчишься утренней звездою. Тебе кричу в который раз, а слов понять не разумею. Я молодой была сейчас, и глаз открыть, увы, не смею. Исчезнет образ светлый твой, растаяв сонно-сладкой дымкой. Ах, юность побыла со мной, маня сияющей улыбкой. Следующее стихотворение называется «Северный край». Белые ночи, белый рассвет, красного лета маленький век, черемух цветения, милость природы, озерная тишь, лесные чертоги, белое море, ширь и простор, непостижимость закатов узор, лес бурелом вперемешку с болотом, клюква, морожка, бери, коль охота. Сиверка ветер, если шалит, море бунтует, море бурлит, громадами волны штормит баллов шесть, на мелких суденышках плавание жесть. Жарится небо, льготы пошлет. Рябь исчезает, солнце блеснет. Море, как зеркало до горизонта. Как же обманчиво поле комфорта. Срок ледостава знает мороз. Вносит поправки в местный прогноз. Чудиха зима ночами колдует. Подмога метель пейзажи малюет. Как отражение звездных миров, россыпь алмазов, снежный покров. В венчальных уборах деревья стоят. Коснешься и сбросит хрустальный наряд. Пусть это вечно, пусть на века. Дали лесные, море, река, точеные ели, гордые сосны, дождливая осень, поздние весны. Родина малая, северный край. Желаю тебе, живи, процветай. Следующее стихотворение называется «Цвела сирень». Настал июнь, начало лета, цвела сирень. Люблю я время года это, ты мне поверь. Цветы черемуха теряет, грусть не тая, а вишня в кружевах сверкает, невеста чья. Развесив модные сережки и с ветром в такт, ветвями машут нам березки, вам каждый рад. Цветением яблоня манила собой нежна и красотой своей дивила, чем не княжна. Жара пока не наступила, еще не время, но лето власти пригубило ему и бремя. Следующее стихотворение называется «Надоел ты мне, дождик занудливый». Дождь с утра моросит, вот занудливый. Я в кафешку согреться зайдя, капучино и тортик причудливый заказала, вдруг вижу тебя. Память лебедем крылья раскинула, замерла на мгновение и взлет. Как лавиной снежной нахлынула и ручьями текла вешних вод. Тех тропинок, что нами проложено, тонкой ниточкой тянется след. Ну а судьбы у нас в чем-то схожие, мы не встретили синий рассвет. Не видать нашей звездочки на небе, затерялась на Млечном пути. А к твоей не прибилась я гавани, почему? Да ответ не найти. Может, снова случайно увидимся, а сейчас тороплюсь и прости. Пусть тропиночка ночью привидится, по которой мечтали пройти. Все прошло, и теперь это лирика, это краски вчерашнего дня. Если я и счастливая изредка, значит, молишься ты за меня. Сонет называется «Сердце».
Ах, сердце, как пристанище надежды, печали тайной, радости, мечты. Меняешь часто разные одежды, но суть свою не поменяешь ты. Жизнь для души готовит испытания, соблазнов много на ее пути. Когда приходит время осознания, то крайним в результате будешь ты. Отважный рыцарь, бьешься неустанно и по сосудам разгоняешь кровь. Ты бескорыстно, явно или тайно, теплом бесценным поддержать готов. Но и для сердца все же есть защита. Приходишь без любви, оно закрыто. Сонет. Не станет утром день вчерашний. Я за тобой закрою дверь, не будет больше лжи и фальши. Не позову тебя, поверь, не станет утром день вчерашний. Я за тобой закрою дверь, не сожалея, не печалясь. Любовь – одна из всех потерь, что остается, расставаясь. Я за тобой закрою дверь, как сердце выдержит, не знаю. Но не тревожь его теперь, тебе счастливым быть желаю. Я за тобой закрою дверь, душе замок бы подходящий. Все творение для сожалений есть всегда причина. Мужик нежданно получил наследство. 6 соток неосвоенной земли. И пусть не важно, что не королевство, лопух с крапивой стены возвели. О домике мечтал он, и о бане, дым сигарет, пуская в потолок. А время не лежало на диване, его желанием подвело итог. Сосед купил участок обреченный, навел порядок, посадил кусты. Мужик, увидев, ахнул изумленный, зачем такой лишился красоты? Чтоб любоваться прелестями сада, в нем потрудиться для начала надо. Стихотворение без названия. Заросшая аллея, заброшен старый дом. Старик тащился еле, он жил когда-то в нем. Рассохшиеся рамы и вперекос крыльцо, зияют дыры шрамы, теряет дом лицо. Войти он не решался, печален дома вид. Рукой стены касался, натужен двери скрип. Себя она считала фигурой всех важней, поскольку понимала, стоял швейцар при ней. Стирала время важность, дряхлела с домом дверь, подумать было страшно, как выглядит теперь. Слои времен на ручках, в товарищах замок. Старик, души не мучай, нет хода на порог. Следующая история называется «Мне бы счастье свое синезвездное». Мне бы счастье свое синезвездное понемногу глоточками пить. Закружило зачем-то залетное, захотелось его пригубить. Травы в поле от ветра колышутся, разливая свой сладкий дурман. Ни одной мне, наверное, слышится, не бывает съедобным обман. Любовь не вешняя вода. В одном тебе моя судьба, твоей любовью я живу. Она не вешняя вода и крепко держит на плаву. Багаж счастливейших минут с собой несу через года. Надежность, верность, наш маршрут, он не подводит никогда. Стихотворение «У последней не стоим черты». У последней не стоим черты. Гаснущее солнце не сгорает. Мы сегодня вместе, я и ты. И закат вечерний не пугает. Пусть дожди косые на рассвете ливнями и с грозами идут, но в подаренном любви букете от дождей цветы не опадут. Осеннее настроение. Неуютный осенний пейзаж, небо спрятано серой мглой, тучи, словно туманный мираж, что так низко плывут надо мной. В тишине, напевая без слов, не спеша по деревне иду. Свет окошек соседних домов освещает тропинку одну. Ни души, постою у реки, что лениво, неспешно течет. Где вы, летние наши деньки, и когда вам наступит черед? Я тепло ваше прячу в груди, пусть ненастья забудут прогноз. Если встретятся мне на пути, то пройду мимо них или сквозь. Отдаю все печали свои этой черной холодной воде. Грусть тоску подарю, забери, ну а радость оставлю себе. Вечер тихо наплывает. Стихотворение. Вечер тихо наплывает, пряча солнечный наряд, красотой удивляет догорающий закат. Наслаждаясь тишиною, на крыльце вдвоем сидим.
пар клубится над рекою, будет дождик, говорим. В караул выходит дрема, приглашая царство снов. В каждой клеточке истома нет приятнее оков. Ты меня обнял за плечи, светят звезды в вышине. Ах, какой же славный вечер, тают мысли в голове. Эти редкие минуты выпадают иногда. Я найду для них приюты здесь, в сердечке у меня. Стихотворение «Закат». Закат июльский над рекой повис причудливой картиной, как будто видишь наяву холмы песков и ширь пустыни, а где-то дальше меж холмов голубизна пятном пробилась, вода, наверное, из песков каким-то чудом появилась. Внезапно радуга зашла цветной подковой над деревней, кругом такая красота, душе моей для вдохновения. Дивилась радугой, когда сплошной тучей небо стало. В одну минуту без следа пустыня сразу же пропала. Закапал дождичек на миг, поднялся ветер и затих. Закатов видела немало, но вот такого не видала. Авторская песня «Вино не выпито до дна». Садилось солнышко в закат, лучом последним догорало. Так много говорил твой взгляд, что счастье сердцем замирало. Вино не выпито до дна, теперь стою на перепутье. Зачем любовь еще дана? Но ветер нежно треплет кудри. А дома свет горит в окне, там все понятно и уютно. Улыбку снова даришь мне, как ночь темна и безрассудна. Кружит любви водоворот, душа – встревоженная птица. Судьбы случайный поворот, зачем позволила влюбиться? Садилось солнышко в закат, лучом последним догорало. Скажите, кто же виноват, что счастьем сердце замирало? Стихотворение «Цветы лежали на столе». Мы танцевали в бальном... Стихотворение «Цветы лежали на столе». Мы танцевали в бальном зале, под звуки музыки кружась, и силуэты отражались на стенах в ярких зеркалах. Твои руки прикосновение, как легкий вдох, услышан мной. Глаза в глаза одно мгновение, и я не властвую собой. Однажды утром вы прислали цветов в букетике письмо, в котором просто написали, что вместе быть не суждено. Нет между нами страсти пылкой, костра не будет без огня. Пусть небольшой, но ошибкой случилось в вашей жизни я. Так без взаимных объяснений, одним лишь росчерком пера, решил без всяких сожалений, расстаться нам пришла пора. И, помахав своей рукою, уходит радость бытия. Страницу новую открою, но без тебя, но без тебя. Вот как-то утром вы прислали букет цветов и с ним письмо. Не так давно вы мне писали, но прочитала все равно. Мне не забыть твою улыбку, лишь одного виню себя. Я сделал главную ошибку, что отказался от тебя. Вновь перечитываю строчки, хотя не вижу смысла в том. На этом твердо ставлю точки. Зачем грустить мне о былом? Цветы лежали на столе.